Приподнимай рыбу. Поймал, нет? Нет. Отпусти, пусти, пусть там плавает. Пусть он гоняется за ней. Тебе жалко? Так он ее сейчас с крючком схватит. Эх, с ним пусти. Ну, подними немножко. Все. Все, и пусти ее в воду. Пусти, пусти в воду. Немножко леску. Сними его так, как он охотится. Все? А где карп? Вот он. Че ты его в кусты засунул? Он не в кусты, я его могу поднять. Ну так подними, дай ему воду, пусть он поохотится немного. О, отпусти леску, что ты ее так подтянул? Отпусти леску, кольцо отпусти. Дед, стой. О, вот все. Подними же его немного. Он же должен видеть, на что он охотится. Все. Поймал? Да. Блядь. Сейчас порвет. Ну ты держи, пусть рвет, хер с ним. Сколько ты жизни, блядь. Ты видишь, в мешок как засунул, да? Блядь. А потом туда. Держи, держи его, держи. Крылом, видишь? Ты видишь? Пусть откроет хавальник. О, тащи, тащи. Уже зацепил. Тащи, все. Все, хватит. Пошел он тебе нимать. Смотри, он сейчас к сетке подплывет.